Только за эту смену в дежурной части было 12 выездов на происшествие. И так изо дня в день, без выходных, без передышки. Кражи, грабежи, хулиганские нападения, розыск пропавших без вести, опознание найденных трупов, борьба с наркоманией, убийства. За всем этим судьбы. Судьбы потерпевших, судьбы преступников. И, конечно же, судьбы тех, кто стоит на страже порядка и законности. Сейчас мы находимся в кабинете начальника городского отдела внутренних дел Виктора Григорьевича Красиловского. Виктор Григорьевич, заканчивается 95-й год, у милиции всегда хватало работы. Немного о том, какие результаты работы за 11 месяцев этого года. За 11 месяцев текущего года значит, поступило 1650 заявлений о книгу учетом заявления о происшествиях 557. Это преступление по линии уголовного розыска, по которым возбуждены уголовные дела проводится расследование. Из этого количества совершенных преступлений раскрываемость составила 73%. Это немножко выше среднеобластного. Большой рост в текущем году это кражи государственной и личного имущества граждан. Как ни парадоксально, ни банально, это грабежи, особенно на улицах грабежи. Милиция старается эту категорию преступлений профилактировать. Однако мы в текущем году выросли на плюс 11 преступлений. Если в прошлом году было 10 грабежей, то в этом году уже 21 грабеж. То есть плюс 11 преступлений составил рост. Из категории тяжких, а я привожу пример, это, скажем, убийства их было 7 убийств в текущем году, тяжкие телесные, тяжкие телесные повреждения со смертельным исходом и плюс разбойное на, нападение, значит, в текущем году личный состав добился стопроцентовой раскрываемости по этой категории преступлений. Волнует нас не только руководство, а и личный состав волнует. Это категория, скажем, преступлений по линии наркомании. Значит, в текущем году возбуждено 33 уголовные дела. Если, скажем, в прошлом году было 10, то в этом году 33. Значит, этот вид преступления очень омолаживается, это можно сказать. Что касается чисто в профилактическом плане, то мы принимаем все меры и оперативного плана, и плюс подключаем общественность. тесным тесном контакте мы работаем со школой в этом направлении. Но однако цифры говорят сами за себя. Наверное, самое главное, это нужно, чтобы исчезла причина преступлений. А причина, по всей видимости, в современном мире, когда такой кризис экономики, и, в принципе, средний жизненный уровень людей намного снизился, то причину устранить невозможно. Основная причина, вот, наверное, грабежей и краж, и в том числе, наверное, и наркомания. То есть подростки, они хотят уйти от сложностей сегодняшней жизни и находят для себя выход в этом, так? Я думаю, вы в некотором плане правы. Если проанализировать, скажем, преступность в категории несовершеннолетних, она тоже возросла в текущем году. Можно провести десятки примеров, там, где, скажем, наркоманы совершают кражи государственного и личного имущества граждан. И потом же, скажем, за эти средства, которые они добывают, значит, приобретают наркотические вещества. Но ну, где-то, скажем, процентов 30-35 процентов это наркоманы иногородние посещают наш район Знаменский, приобретают здесь значит, наркотические вещества. Вот. И таким образом, значит, когда проезжают, скажем, наркоманы бывают из Кривого Рога, из Днепропетровской области и так далее. Значит, в тесном контакте мы работаем по этой категории преступлений с отделом дорожной милиции. У нас есть ряд серьезных задержаний, скажем, нашими сотрудниками, сотрудниками отдела дорожной милиции, где изъято, скажем, более 8 килограмм наркотического зелени. Согласно статье 3 Уголовного кодекса Украины, только суд может вынести приговор, назвать обвиняемого преступником или оправдать. Учесть отягчающие или смягчающие приговор обстоятельства. А до суда с того момента, как случается факт преступления закона, правоохранительными органами ведется кропотливая работа по раскрытию преступлений, а также их расследованию. Отделения уголовного розыска или криминальной милиции и следствия, пожалуй, основные в общей структуре органов внутренних дел, и работают здесь опытные работники. Молодежь, которая пополняет ряды отдела опыта, набирается быстро, поскольку дел в милиции всегда хватает. Николай Александрович Кравцов, начальник уголовного розыска. Николай Александрович, вам, наверное, как никому, приходится каждый день сталкиваться с преступлениями, наверное, с самыми тяжкими преступлениями, такими как убийства. Уже называлась такая цифра, что в этом году было совершено семь убийств, все они были раскрыты. Скажите, какая вот картина таких вот преступлений именно вот сейчас, какого типа эти убийства? Мне объяснял начальник райотдела, что совершено 7 тяжких убийств на территории города и района. Все 7 убийств раскрыты. Примерно такой мой навестительный пример, где было совершено убийство у села Петрова, где было убито два человека. Преступник подстрелил жестоко. Одному человеку нанес он 9 ножевых ранений, другому 12. А после этого ушел от, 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 от розыска и был задержан у где также совершил еще одно тяжелое убийство, где принес, нанес 23 ножевых ранения. настоящее время преступник задержан, находится у нас в изоляторе. Так, ведется расследование. Фамилии я так сказать, назвать не буду, но как мы посмотреть на это преступление? Люди все помогали нам. Все село Петрова, все люди, кто знал и по потерпевших, и знали дали убийцу. Когда мы вышли на него, люди старались нам помочь. Все село было за то, что это задержать. При задержании оказали только помощь нам и работники линейного отдела. И что самое интересное с этого убийства? Почему такое совершенное убийство? Люди обозленные. На кого обозленные? Я сейчас сказать не могу. Обозленные, наверное, в том, что ну, трудное материальное положение у людей. Но это, не было связано с тем, что человек был там ну, не было еще там покушать, одеться и так далее. И он совершил просто из своей жестокости. Он освободился и был на свободе всего-навсего 24 дня. После чего совершил сразу убийство. Также был еще ряд убийств. Ну, были и бытовые убийства на, на, на бытовой почве. Ну, все, вот, все время, когда совершается убийство, преступники потребляют спиртные напитки. Вот это самое такое пагубное у нас. Также было совершено ряд тяжких преступлений. Тяжкие, тяжкие повреждения, повлекшие смерть потерпевших. Также у нас ни одно еще все раскрыто, ни одного не осталось не раскрытого. В принципе, как можно сказать? В общем-то, наверное, всегда во все времена причины были похожие, почему совершались преступления. Но сейчас можно так сказать, что... Именно на совершение таких преступлений влияет современная жизнь, что вот люди обозлены на то, что им там, там холодно, голодно, и в общем-то у них в жизни не остается ни добра, ни тепла. Да, это можно так, что экономические положения людей там, и дома, и в быту, и в, ну как. На работе. И на работе. Люди обозлены, поэтому потом домой, и начинается скандалы. Начинаются скандалы, человек уходит, потребляет трехные напитки, он обозлен на все. И встречает человека и совершает преступление, тяжчайшее преступление. А потом уже приходится уже и думать, но уже после того, как совершено преступление. Нам также тяжело сейчас, потому что люди боятся всегда высказывать, поскольку, вы знаете, сейчас мы вопрос об отмене смертной казни. Люди говорят, что если его задержат, осудят, через 10-15 лет он может вернуться домой и, ну, как сказать, что будет мстить и так далее. Вот потому нам тяжело сейчас и работать уголовному розыску. Но мы стараемся сегодня находить контакт, у нас более-менее контакт с людьми. Люди помогают, особенно когда совершаются кражи ну, живности и так далее, другие преступления, более легкие преступления, как мы называем, где обижает население, стареньких пожилых людей. Мы идем на эту встречу, выезжаем любыми путями, стараемся пешком добираться до места преступления, чтобы как-то быстрее помочь этим людям. Что касается моратория на смертную казнь, о чем так яростно недавно велся спор на государственном уровне между генеральным прокурором Украины Григорием Варсиновым и министром юстиции Сергеем Головатым, работники криминальной милиции считают, что отменять смертную казнь еще рановато. Уж слишком часто им доводится сталкиваться с жестокостью. Николай Александрович, вы уже много лет работаете в уголовном розыске, а по профессии, по своей первой профессии, вы педагог. И, в принципе, мы знаем, что в милиции работает очень много людей, которые имеют не только юридическое образование, а и педагогическое, и, в принципе, другие образования. Вот даже вот в вашем отделе. Как вот вам помогает это в работе? И вообще, какие люди Сыщики. Какие они по натуре? В принципе, их очень мало знают, но они же такие, как и все, и одновременно они чем-то отличаются от других людей. И, в принципе, какие люди тут должны работать? Что главное в вашей работе? У нас работает в основном молодежь сейчас. Обмен идет уже. Молодежь пришла в определение уголовного розыска. Семь человек практически работает год, два. Ну, люди приходят должны быть фанатами. Для того, чтобы работать в уголовном розыске, должны быть фанат. Вы знаете, что работа в уголовном розыске очень тяжелая. Приходится работать не 8 часов, как согласно законодательству трудового, Работают люди по 12, по 15 часов. Каждый день засада, выезды, люди устают. Но люди работают. Если человек будет с фанатом этой работы, он будет работать. Другие люди в уголовном розыске работать не будут. Заместитель начальника отдела по следствию Борис Михайлович Юрченко. Основное, что я хотел бы сказать, и какие сложности. Ну вот граждане обращаются в милицию с заявлениями, пишут заявление о том или ином преступлении. А когда возбуждается уголовное дело, то зачастую очень сложности возникают в том, что они не являются. Следователь много тратит времени, много усилий, обращается к начальнику, начальник привлекает много силы средств, чтобы вызвать вот этого заявителя. Он не является. Это большие сложности, а каждое уголовное дело имеет сроки и следствия. Поэтому такая просьба к населению, гражданам, чтобы если уж обратился в милицию, значит должен добросовестно являться по всем вызовам следователя своевременно и в час. Поскольку у следователя не одно же уголовное дело производство, и у него два десятка уголовных дел. И по каждому идет срок. Установлен срок законом два месяца. За два месяца нужно расследовать, нужно назначить много экспертизы и много следственных действий провести. Поэтому вот такая просьба. Если заявитель не является или свидетель не является по делу, то мы уже, следователь обязаны выносить постановление в проведительном приводе. Поэтому граждане должны знать, если они добровольно не будут являться по вызовам, что они обязаны делать, то будут подвергаться принудительному приводу, согласно статьи 135 Уголовного кодекса Украины. Также э, могут быть подвергнуты приводу не только свидетели, а и потерпевшие, вот, которые обращаются в милицию с заявлением, что его избили, там, его обокрали. Надо являться до следователя, иначе мы тоже, следователь имеет право вынести постановление о принудительном приводе, и органы милиции поедут за ним, и, так сказать, приведут его в принудительном порядке. Ну, я думаю, что не, не стоит, люди должны понимать это и сами являться, чтобы не были ущемлены их так, моральные права, и это же неприятно, когда приезжает милиция и забирает, и доставляет в милицию. Очень много преступлений совершается с помощью оружия. Сейчас мы видим вот этот арсенал, и я попрошу об этом рассказать Николая Ивановича Хоменко, старшего инспектора разрешительной системы, и Николая Николаевича Богдана, старшего инспектора охраны общественного порядка. Охрана общественного порядка. Пожалуйста, расскажите. Учитывая большую реальную угрозу, которая создает оружие жизни здоровья граждан, работник Знаменского РВД проводилась большая целенаправленная работа, По его із из незаконного борота. Так, в течение этого года было изъято из незаконного борота 34 единицы лодкосвольного огнестрельного оружия. Операция проводилась в два этапа под кодом на іменуванням оружия. Также в течение года проводилось три месячники добровольной сдачи оружия или его регистрации установленном законном порядке. Этих проводимых мероприятий, гражданами города Знаменки и Знаменського района, добровольно здано 34 единицы госпольного оружия, из которых 28 единиц зарегистрировано, 4 единицы признаны непригодными и направлены в на уничтожение в Козов УВД установлены в законном порядке. В течение этого месяца также зарегистрировано 6 единиц газового оружия. Из всего того, что вы видите, представлено, я должен честно сказать, что мы не готовились. Это лишь малая доля из того, что было изъято в течение года. Ну, часть охотничьего оружия, которое изъято, изъято у граждан за различные правонарушения административного характера. Чаще здесь есть, вот, к примеру, два обреза охотничьих гладкосвольных оружий, по которым возбуждены уголовные дела. Жителям города Знаменки должен сказать, что вот этот обрез, который вы видите сейчас на плане. Это обрез, который принадлежал Александрийской группировке, которая в течение полтора лет терроризировала водителей проезжего автотранспорта на территории Кировоградской области и в частности Знаменского района и Александрийского района. Они занимались кражей грузов с проходящих автомобилей и работники дорожной милиции и Знаменского ГРВД были задержаны. Лица осуждены. По уголовному делу прошло 4 человека. Получили различные виды наказания. К сказанному хочу сказать, видя большую положительную роль, которую оказывает месячники добровольной сдачи оружия, руководством УВД принято решение о продлении месячника. Так, с 4 декабря продолжается месячник добровольной сдачи оружия, который продлится до 31 декабря этого года. Поэтому обращаюсь к жителям города Знаменки, из Даменского района, у кого есть дома незарегистрированное оружие которое осталось им по различным причинам там, после смерти дедушки оно раньше не было зарегистрировано или по различным другим причинам вы можете ее сдать в Знаменский город дел и направить на ее в дальнейшем уровень для регистрации ее и зарегистрировать на ваше имя или если оно будет непригодно то мы сдадим ее централизованным порядком в город Крывоград. при этом человек освобождается от всякой ответственности как административной так и уголовной ну я думаю продолжить пускай Николай Николаевичу по линии охраны общественного порядка. Уважаемые замечания, жители города Знаменка. В дополнение к тому, что сказал Николай Иванович Хоменко, я хочу добавить то, что то, что вы видите здесь у нас на столе, это действительно незначительно, это последняя почти партия того, что мы, значит, изъяли в течение вот этой почти вот, чуть больше месяца. Вот такими видами холодного самодельного оружия, как вот этот нож, как вот этот нож, как заточенный типа стилета, вот это вот предмет и так далее, были зверски совершены в селе Петрова, как уже было сказано выше, убийства и другие. Однако уголовно-преступный мир не дремлет, и он изготавливает пистолеты, как самодельного типа, так и на марке, которые потом применяются при совершении уголовных преступлений. Да, действительно, вот этот, этот обрез, я не знаю, сколько он уже вынес, или на его совести, это владельца человеческих возможностей жизней, да и вот то, то же самое, вот люди приспосабливаются делать из гладкоствольного ходничного оружия, оружие для себя, для преступных целей. Но мы еще не забыли и то, что у нас есть эхо войны. Буквально 11 числа, 11 числа, мной было изъято. Вот F1, две гранаты, так называемые лимонки, аккумулятивный снаряд и более 150 боеприпасов винтовочного типа, как пулеметные, так и карабинные. Это все, все эти, так сказать, остатки, я уже назвал эхо войны, они находились у частных лиц, а для каких целей они будут объяснять закону и правосудию. Люди незаконно хранили гладкоствольное охотничье оружие. Вот. Хотя Николай Иванович акцентировал внимание о том, что идет месячник добровольной сдачи, однако многие жители, знаменчане, земляки еще не поняли важности узаканивания, находящегося в их личном пользовании оружия, потому что этот месячник не дают возможность Именно возможность узаконить и поставить на учет, если оно будет признано технически исправным, для последующего его пользования в домашних условиях. В каком плане имеется? На охоту не ходить, но пусть оно будет у них, как память, как реликвия и тому подобное. Многие еще до этого пока не понимали. Вот вот это охотничье ружье, он уже стал как обрез, потому что это Тула, 1936 -го года выпуска, но человек отбил столы и хранил его незаконно. А незаконное хранение, вы знаете, не освобождает потом уже от ответственности, как административной, так и уголовной. У нас с вами разговор накануне праздника Дня милиции, 20 декабря. И, наверное, хотелось бы немного поговорить и о людях, потому что в милиции работают такие же, как и все обыкновенные, нормальные люди, не добрые, чем-то увлекающиеся, со своими недостатками, ну и, конечно, своими положительными чертами. Что бы вы хотели сказать о них и сказать для них накануне этого дня? Ну, вы потребили, скажем, такое слово, как черствость. Я думаю, что черстым человеком нельзя быть равнодушным в милиции, особенно сегодня, на сегодняшний день, когда мы видим, что тяжело жить, скажем, буквально всем сейчас. И нашим замечательным, особенно пенсионерам если, скажем, будет черстый милиционер, значит, он будет и черство подходить, скажем, к тем проблемам граждан, особенно, скажем, по раскрытию преступлений, по разрешению жалоб и заявлений. А их, я уже назвал цифру, поступило 1650 таковых заявлений. Да, действительно, наша милиция Украины будет праздновать 20 декабря текущего года 4-го годовщину Дня милиции Украины. Об успехах говорить я не буду. Успехи я назвал, что раскрываемость 73% составила. Личный состав работоспособен, работает. Оперативная обстановка в городе, в районе мы контролируем, держим под серьезным контролем. Это я уверенно и серьезно заявляю. В этот день я хотел бы поздравить всех сотрудников Знаменского отдела, наших коллег отдел дорожной милиции, наших же коллег линейный отдел милиции. Пожелать им больших успехов, творческих успехов в нашей нелегкой работе, здоровья, семейного благополучия, счастья. И, естественно, отметить самых достойных сотрудников нашего отдела. Уголовный розыск – это начальник отделения уголовного розыска майор милиции Крабцов Николай Александрович, его заместитель майор милиции Довженко Сергей Александрович, следственное подразделение, заместитель начальника следственного подразделения милиции Колесник Борис Иванович, старший следователь Фурток Юрий Болиславович, участковые милиционеры нашего горы-отдела, это Власов, Головченко, Шляховский, командир подразделения патрульно постовой службы Соколов Андрей Андреевич, наших сотрудников ГАИ, начальник подразделения ГАИ, капитан милиции Бабков Сергей Григорьевич, заместитель его, старший госавтоинспектор Иванов Виктор Иванович и пожелать им всего самого наилучшего, крепкого здоровья, семейного благополучия, счастья.